Всем доброго времени суток, друзья! Спасибо, что зашли на мой канал «Идея рядом с Надеждой». Хочу поделиться с вами хорошим и верным рецептом от кашля. Берем редьку черную. Тут для удобства я срезала низ. Срезаем вот такую шляпочку и делаем углубление в редьке. Такое вот небольшое углубление. И помещаем туда, в это углубление, ложечки 2 или 3 песка сахарного. Не полный, так на среднюю редечку, чтобы у нас вот так немного оставалось там, чтобы куда сок стекал. Либо можно еще мед. У кого мед нету, пожалуйста, песочек. С медом будет немножечко эффект посильней. И вот таким образом мы закрываем нашу редечку. Вот так вот получается, что дно. И вот закрыли шляпочкой. И все. И ставим при комнатной температуре. Пусть стоит у вас. Лучше я обычно делаю на ночь это. Утром вот эта редька, она полностью соком заполняется. Песочек у нас тает сахарный и заполняется соком. В течение дня после еды через час по 1 чайной ложечке этого сока 3-4 раза в день. Самое верное средство от кашля. Сейчас осень. Кашель не дремет. Кому понравился такой рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я вас всех люблю. Пока-пока.